Всем здравствуйте, меня зовут Урузубеков Ильдос, и на данный момент я нахожусь в городе Барселона, в Испании. Скорее всего, я первый кыргыз, который заболел коронавирусом. Официально у меня есть справка о том, что я им болел, чтобы не было никаких пустых слов. Вот COVID-19. Хотелось бы немного рассказать о болезни. Вначале я думал, что это просто грипп, у меня была температура. Вначале была температура 37.2, 37.3. Спустя пару дней она поднялась до 38,5. И для меня это показалось реальной угрозой. Я решил поехать в больницу, позвал своих друзей, которые мне помогли в этом. И мы поехали в больницу, мне поставили диагноз коронавирус. Я хожу здесь в частную больницу, и в принципе не было такого потока людей, который был в госпитале де Барселона, в государственной больнице. У меня взяли анализ мочи, анализ крови, анализ слизистой носа и сделали рентген моих легких. Мне прописали парацетамол, сказали лежать дома. И проблема в том, что на данный момент не существует лекарства от коронавируса, и просто ты плечом к плечу со своим иммунитетом, ты будешь бороться с этим коронавирусом, и все зависит от того, какой у тебя иммунитет. На данный момент люди в Испании не работают, все работают удаленно. Здесь есть такие приложения, как Zoom, и Adobe тоже делает свое приложение, которое позволяет нам здесь работать и учиться онлайн. В принципе, здесь с этим проблем нет. Но в Кыргызстане, как мы все знаем, с этим проблемы есть и будет намного сложнее. Ситуация, в принципе, улучшается, но... Как мы знаем, сейчас очень много людей умирают, и, скорее всего, это продлится до июня. В принципе, меня проконсультировали, сказали, что если я буду находиться дома, соблюдать правильный режим дня, правильную диету и пить парацетамол, в принципе, для меня это вернется легко. Но я видел тех молодых людей, которым было 19-25 лет, и для которых это было очень сложно, которые использовали аппараты для искусственного дыхания и лежали в очень тяжелом состоянии. Сюда я приехал по причине учебы в университете. На данном моменте я учусь на втором курсе университета в Барселоне. Когда началась вспышка коронавируса в Барселоне, для нас это было несерьезно. Мы не относились к этому как к болезни. Мы думали, что нас это не коснется здесь. Но спустя неделю, после того, как у нас случился первый случай коронавируса, эта болезнь очень быстро распространилась по всей Каталонии и по всей Испании. Началось это с севера Испании, и до Каталонии дошло это через 3-4 дня буквально. На данный момент зафиксировано 40 тысяч случаев коронавируса и более 4 тысяч смертей, что обозначает то, что мы обогнали Италию по смертям. Хотелось бы сказать о том, что у меня такая каверзная ситуация, где понадобилась помощь Министерства иностранных дел Кыргызской Республики, но никакой помощи от министерства я не получил. Со мной связывался консул Кыргызстана в Швейцарии, который ведет дела и по Испании в том числе, но каких-либо конкретных действий со стороны консульства, либо со стороны правительства здесь еще не наблюдалось. У меня есть официальная справка о том, что карточка резидента в Испании, она у меня готова, то, что я могу ее забрать, но государственные институты на данный момент здесь закрыты по причине карантина, и из-за этого я не могу забрать свою карточку резидента, что обозначает то, что я не могу отсюда улететь, или, возможно, даже если я улечу, то я не смогу сюда влететь. И это ставит под угрозу мое будущее образование и мое обучение в том числе. Вот, хотелось бы сказать пару слов населению Кыргызстана, которое находится сейчас в Кыргызстане. Хотелось бы сказать то, что это очень тяжелая болезнь, которая быстро распространяется, и слухи о том, что если будет высокая температура, ультрафиолетовые лучи, они убивают этот вирус, то, скорее всего, это правда. Но есть разница между тем, как этот ультрафиолет убивает этот вирус. Например, если вы кашляете или чихаете, вирус остается на какой-то поверхности. Ультрафиолет убивает этот вирус на поверхности. Но не отменяется факт того, что этот вирус живет в вас, и этот вирус может передаваться от человека к человеку. И
вирус очень быстро распространяется. Вы просто не можете понять ситуацию, какая здесь ситуация, и когда мы поняли здесь, что реально стоит угроза не только для каких-то определенных лиц пожилого возраста, либо детей, а реально стоит конкретная угроза для всего населения здесь. Хотелось бы порекомендовать населению Кыргызстана, чтобы они оставались дома, оставались с семьей. Я знаю, это очень сложная ситуация, но испанская медицина считается одной из самых лучших в мире. И на данный момент даже испанская медицина не может остановить тот вирус, который происходит здесь, и не может бороться с той ситуацией, которая происходит здесь. В Кыргызстане, если честно, нет таких ресурсов, и нет такого определенного количества места, врачей, чтобы они могли бороться с этим вирусом, и чтобы не создавать проблему нашему государству и нашему медицинскому институту, рекомендуется оставаться дома и не распространять эту болезнь. Мы тоже думали, что я тоже думал, что меня это не коснется, но на самом деле оказалось так, что заболел, благо я им переболел, для меня это обернулось очень легко, но я видел тех людей, для которых обернулось это очень сложно, которые очень много мучились, а некоторые даже умирали. Вот. Всего вам доброго. Надеюсь, что Министерство иностранных дел, возможно, какие-либо влиятельные чиновники, влиятельные бизнесмены, у которых есть какие-либо контакты с государством, помогут нам.